По личным обстоятельствам необходимо было приехать в Красноярск. И как раз нашли человека, который хотел провести обслуживание сцепления на Honda Shuttle. Разбираем сейчас, дроссель почистить, обслужим сцепление. Имеются посвистывания при запуске на холодное. Сервис обслуживания такой нашли. Неплохой, на телевизорной находится. Наборчик такой новенький, Джон Слей. Прям как у нас почти. Коробку сняли. Выжимные сцепление вытащили. Моем. Это все. Выжимное обслужили. Как-то странно, в одном месте четного подшипника смазки просто не было. По кругу, как полумесяцем смазки наложили, какой-то брак, что ли. Четный подшипник шумел. А так в остальных смазка была нормальная. Обслужили, сальники все поменяли. Собирать сейчас будем. Все собрали, калибруется. Час 50. Доделываем и домой в Новосибирск.